Лечение остановок дыхания во сне или апноэ сна заключается в проведении СИПАП-терапии. Это аппарат, который подает воздух под положительным давлением, не давая дыхательным путям сомкнуться. Очень важно понимать, что аппарат не дышит за человека, человек дышит самостоятельно. И уже в первые ночи человек с апноэ сна почувствует эффект. Он начнет высыпаться, так как глубокого сна будет достаточно. Он перестанет храпеть, и у него не будет остановок дыхания во сне. А еще с аппаратом проще сбросить вес при храпе с апноэ.